Что такое счастье? Счастье это когда все хорошо. Есть дом, семья. Мирное небо над головой. Но часто люди не ценят того, что у них есть, и попадают в сети наркомания, алкоголизма и курения. Как относятся к этому наши гимназисты, мы сейчас узнаем. Что для тебя счастье? Для меня счастье – это иметь все свои желания, чтобы все, ну как бы, чтобы всегда все хорошо, чтобы вот жизнь была светлая, чтобы не было никаких косяков, проблем, как у нас бывает. Вот как сегодня, например, конкурс по истории написал. Э смог стих сдать, хотя думал, что, что упасть можно. Но никогда не сдаются люди. Надо верить в себя. Так что я считаю, что счастье это жизнь. Считаю, что самое главное в... это жизнь. Вот это и есть счастье. Что для тебя вредная привычка? Вредные привычки. Ну, поскольку у меня полчами это врачи, бабушка, дедушка, ну и мама в основном, хоть она и биолог, лаборант, но в основном бабушка и дедушка, они э, заканчивали медицинский институт. Ну, для меня вредная привычка. Это наркотики, от которых зависимость и люди, это уже не люди, и курение табачный дым, он поедает все тело. То есть не только легкие. Легкие в первую, ну, все любые болезни, чаще всего рак, от курения. Это такая звычка, если все... Дитина попробует ей, залишиться маленькой и не будет расти. Она будет бледною и будет кашлять. Дорослые, пожалуйста, не курите. Дайте дихати на свіже повітря. Не можна палити, тому що забруднюється повітря. Винуть ліси, квіти. Ми хочемо жити і дихати свіжим повітрям. Люди брудніють, на, на, оч, на очах е, з'являються ну, в них хлопаються судина. Ще? В них на обличчі багато зможе. Вони смердять вони димом. Дуже-дуже погано, погана, погана слова. І від неї були киски та челя. Досі не поймайте на охоту, тому що там буде. Ви... Я не хочу, щоб ви вмерли. Если хоть кто-то ну, видит меня или услышит, то я прошу простить эту заразу, и не пробуйте больше никогда, потому что вы можете попробовать и вам понравится. И вы можете вот так его, и курить, курить или там пить кого-то. Вы, вы можете от этого всего умереть и погубить свою жизнь, здоровье, семью и все остальное. Если дети будут курить, тогда... У них в организме будет все чернеть. Если будут пить, тогда, когда вырастут, от этого точно не избавятся. Так же самое, как и от курения наркотиков. Наркотики сильно вредят в сердце Поэтому лучше не курить и не пить, и не колоть наркотики. Но я хочу жениться, завести детей, работать на работе химикой. И создать какую-нибудь жидкость, которая делает так, чтобы никто не курил, не пил, не курил снеговика. Доросли, вы повинны кинуть и пить курить и перекладываться про своих детей, про семью и працювати и зарабатывать деньги. А якщо з'являється якась шкідлива звичка, то усе щастя руйнується, хтось може захворіти, хтось померти і від цього все щастя руйнується. Я ще хочу стати програмістом і відомим художником, художником. Але, щоб быть программистом, мне потребно быть разумным, а ведь какие были э, только разум псуется. Что для тебя счастье? Для меня счастье это все, это здоровье родных, это э, спорт, это все как бы родня, жена, дети там. Что для тебя вредные привычки? Вредные привычки это как бы. Очень плохо. Нельзя курить, нельзя пить, употреблять наркотические вещества. Вот я хожу на тренировку 4 года, и я не курю, не пью. Это очень плохо влияет на организм. И это нехорошо. Люди не курите. Прежде всего, люди, занимайтесь спортом. В моем понимании счастье это то время, когда ты проводишь с близкими, родными, друзьями. И счастье ⁇ это главное в человеческой жизни. И это главный стимул для развития и достижения новых вершин. Я хочу быть врачом. Что для тебя счастье? Для меня счастье ⁇ это когда благополучие в стране, в моей семье. Мне очень нравится, когда все, счастье, когда все ходят радостные. Мне очень нравится проводить время вместе со своими родителями, но они очень часто бывают на работе, и я остаюсь сам дома. Мне их очень не хватает. Для меня счастье, когда очень много друзей, когда хорошая погода. Хотелось бы, чтобы в нашей стране было меньше негативных, негативных эмоций у людей. чтобы у них пропали все вредные привычки. Это очень не нравится смотреть, когда кто-то курит. Особенно, когда курят несовершеннолетние дети, например. Мне очень не нравится, когда люди пьют алкоголь. Я хочу, чтобы, чтобы в нашем мире все было, все было благополучно. Когда все родные живые и здоровые, когда все хорошо. Что для тебя вредные привычки? Вредные привычки это зависимость от наркотиков, курение и а, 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 употребление алкоголя пассивное. Так, так, конечно, пить не надо, пить, курить не надо. Ну плохо это. Тем, кто попал в зависимость, я хочу, хочу сказать, чтобы все вы избавлялись. От этого. Как и, о, любым средством. Главное от этого избавиться. Все. Что для тебя счастье? Ща, для меня счастье это э, когда мама, э, с, мама э, с мамой все хорошо, с папой, с дедушкой, с бабушкой. Что для тебя вредные привычки? Курить, пить, э, наркотики принимать. Что бы ты хотела сказать тем, кто уже попал в зависимость? Ну, бросайте поскорее. Что для тебя счастье? Мама. Школа. Что такое счастье? Счастье это когда ты можешь спокойно сесть со своими близкими и родными за стол и не думая о проблемах не только экономических и политических своей страны, а просто сесть и покушать. Это счастье, когда мирное на небо над головой, когда никто тебя не угрожает и ни, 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 в любой момент тебе не прилетит снаряд. Счастье – это когда твои близкие, твои родные здоровы, они всегда с тобой вместе, когда они тебя любят и ты их любишь. Мы сами строим свою жизнь и наше будущее. Все в наших руках.